Я Мустафа Джамилев. Активист национального крымско-татарского движения и правозащитного движения в СССР. В общей сложности в советское время отсидел 15 лет. У меня 7 судимостей. А сейчас вот российские оккупанты возбудили новое дело. У меня идет восьмой процесс, правда без меня. Крымско-татарская проблема очень острая, это такое вещи беззаконие, преступление против нашего народа, это тотальная депортация, геноцид. И поэтому среди крымских татар, наверное, можно было по пальцам подсчитать тех обдуренных, которые еще там, скажем, верили в советскую власть. Все были, в общем-то, настроены против этой системы, считали советскую власть преступной. И поэтому наше движение в советское время было одним из самых массовых. И уже во второй половине 20-го столетия, то в 60-х годах, мы уже стали частью правозащитного движения в СССР. Мы исходили из того, что проблема крымско-катарского народа может решиться только в условиях демократии, с свободы слова. И поэтому вот это вот активное участие крымских татар в правозащитном движении я тебе объяснялось. Но то, что империя распадется на независимое государство, это, конечно, был самый лучший вариант, но об этом как-то даже не мечталось, казалось очень уж нереальным, по крайней мере, в течение нашей жизни когда депортировали крымских татар, в местах, куда их должны были привезти, была специальная обработка населения о том, что вот везут людей, из-за которых вы потеряли отцов, братьев, это, так сказать, изменники, враги Советского Союза. И во многих местах люди встречали градом камней тех вот переселенцев. Но потом, когда видели, что из вагона выходят преимущественно женщины и дети, там немножко стали задумываться, что же это за изменники такие. Но а вот эта вот дискриминация, она поддерживалась властями. Мы уж, уже внушили людям, что это изменники, она на бытовом уровне тоже, конечно, время от времени отражалась. Когда уже усилилось национальное движение, вот эти вот на бытовом уровне тоже бы опасались уже как-то крымских татар оскорблять, потому что можно было это получить не от властей, а от самих крымских татар отпор. Ну, первое главное, дискриминация людей не пускали на родину. Если их там приезжали в Крым, там ну, одно время сразу же, скажем, говорили, убираясь или там задерживали, выдворяли. Потом стали через несколько дней предупреждали, чтобы они должны покинуть Крым. А в перестроечные годы, когда уже крымские татары самовольно стали возвращаться, их просто не прописывали. Представители крымско-татарского народа пишут в своем обращении к мировой общественности. В мае в Москву приехало 800 представителей народа, чтобы передать ЦК КПСС письмо с требованием о возвращении народа в Крым. 16 и 17 мая почти все представители были арестованы и под конвоем вывезены в Ташкент. В советское время создавать какие-то организации было запрещено, хотя в 1961 году была создана такая первая подпольная крымско-татарская организация «Союз крымско-татарской молодежи». Я был участником, и с этого, собственно, и началось постоянное наблюдение КГБ за мной. Но меня тогда не арестовали, мне 18 лет не было, но с этого времени я все время был под их наблюдением. Удалось поступить в институт, но они из института благополучно меня выгнали, а потом арестовали, и так пошла вся жизнь. Но мы создавали после вот этого разгрома национального движения, эту организации, так называемые инициативные группы по возвращению крымско-татарского народа на свою Родину. Это они создавались практически во всех местах проживания крымских татар, во всех населенных пунктах. Это инициативные люди. И основная форма была – это сбор подписей под обращениями, которые составлялись руководителями нашего национального движения, и направление их в центральные органы власти – ЦК КПСС и Верховный Совет. С 1959 -го года на процессах было осуждено на срок до 7 лет свыше 200 наиболее активных и мужественных представителей нашего народа. Хотя они всегда действовали в рамках Советской Конституции. Угроза новой расправы над Джемилевым вызвала протесты и призывы помочь им. Андрей Дмитриевич Сахаров обратился к генеральному секретарю ООН, международной амнистии, лидерам мусульманских народов с призывом спасти Джимилева. Ему угрожает новый срок, возможно смерть, так как он тяжело болен и объявил голодовку. Особенно в дни голодовки родители, родственники, все знали, конечно, о голодовке, потому что об этом все радиостанции передавали. И я прекрасно знал, как это воспринимается в первую очередь моей матерью. У нее слезы не высыхали, но вот руководствуются такими вот сентиментами, что вот мама будет переживать жена или там и ничего не делать, ну, это уже, по-моему, неправильный выбор. Каждый вы должен выполнять свой долг. Я в меру своих возможностей именно старался выполнять свой долг. Пожалуй, наиболее такой вот травматичный момент был это в 86 году, когда меня вызвали к начальнику лагеря, и тот сказал, что я должен написать заявление о том, что я раскаиваюсь от антисоветских совет, взглядов, должен забыть о Крыме. Он еще так, Крым-Брым забудьте, и дальше будете нормальным человеком советским, иначе вы отсюда не выйдете. Ну, я ему тоже, конечно, довольно дерзко ответил. А, он еще мне сказал, что советская власть еще не таких, как ты, ломала я ему, чтобы хоть что-то сказать, я ему говорю, твоя советская власть скоро развалится, и вы как крысы будете искать, где бы спрятаться. Поскольку он мне сказал, что вы больше своих детей не увидите, я ему сказал, дай бог, чтобы ты, мразь, не увидел своих детей, а я обязательно освобожусь. И вот они меня тогда поместили в пресс-хату. Вот там сидят отпетые головорезы, которые из зоны выйти боятся, потому что за тех их дела их там могут прирезать. Но в камере они выполняют поручения администрации. Искалечить, убить. Для них это... У них там и так 14-15 лет, а за убийство, скажем, заключенного в камере, всегда можно это показать как взаимная драка, просто добавят до 15 лет. И вот я тогда почувствовал, что это уже конец. Но так сложились обстоятельства, что это не получилось у них. Знаете, вот в советское время тоже так вот было же много коммунистических партий в разных странах. И вот там был у нас мы встречались регулярно с корреспондентом Чикаго Трибун, Фрэнк Стар такой был. И я как-то у него спрашивал: вот у вас тоже в Соединенных Штатах есть? коммунистические движения. Как вы с этим боретесь? ваша же свобода, вы же не можете за их убеждения там репрессировать. Он интересную вещь сказал. Он у нас говорит разного типа коммунисты есть. Вот есть коммунисты про китайского направления, есть про советского, про албанского, про кубинского такого направления. И особенно там среди студентов. Так мы говорит, их Стараемся после того, как они там закончат вузы, послать их именно в эти страны, куда они, к которым они сочувствуют. И вот они, съезде в эти страны, возвращаются и уже больше не коммунистами. Вот только трудно нам с троцкистами, потому что их посылать некуда. Ни в одной стране они не властвуют. Но время от времени не видно, конечно, для того, чтобы знать суть тоталитарного режима, суть того, что они называют социализмом, нужно пережить это. А молодежь, которую она не пережила, она же не знает. По тем книжкам, ну, в самом деле, лозунги звучат очень заманчиво. Социальная справедливость, забота о людях. Но в Советском Союзе этого никогда не было. Вот были только лозунги. Но Пропаганда в Советском Союзе, как, кстати говоря, нынешней Российской Федерации, всегда на высшем уровне. Они могут умирать с голода, но все равно средства на то, чтобы рассказать миру, как у них там все хорошо, а как в других странах плохо, у них всегда хватает. На протяжении нашей борьбы под письмами, посланными нашим народом советскому правительству, было собрано в общей сложности более трех миллионов подписей. Это значит, что каждый взрослый крымский татарин подписался под ними не менее десяти раз. Но напрасно звучало обращение 300 тысяч человек, повторенное 10 раз. Ни одна партийно-правительственная инстанция ни разу не ответила нам. Ни одна советская газета ни разу не упомянула о нашей борьбе. Самым известным советским диссидентом и практически руководителем диссидентского движения 70-х, 80-х роков был известный Петро Григорьевич Григоренко. Я у него жил, можно сказать, где-то полгода, прямо у него в квартире. Одно время я у него, поскольку, когда пришли к нему с обыском, я пытался безуспешно бежать, и у меня сломал тогда ногу и тогда вот по предложению самого Григоренко его супруги остался у них, пока он mm -hmm. живет на И это было такое, я бы сказал, самый такой плодотворный период в моей вот диссидентской жизни, потому что квартира Петра Григоренко была вроде как штаб-квартиры со всего огромного Советского Союза приезжали люди со своими проблемами. Приезжали лидеры, активисты национальных движений из различных краев. И мне удавалось тогда с ними совсем бес... тесно познакомиться. Но потом пошли же так, один за другим аресты. На свободе удавалось побыть не очень долго, ну, год, полтора, а потом снова. И очень Но о том, что кто был в национальном движении, украинском, других национальностей, мы хорошо знали, благодаря вот этому подпольному журналу «Хроника текущих событий». Там о всех передвижениях, кого осудили, где он находится, в каком лагере. Ну, у нас была переписка с ними, Например, у меня, когда я был в ссылке в Якутии, у меня очень тесная была переписка с Вячеславом Черновилом. Мы обсуждали ж будущее, как оно будет. Кстати, Вячеслав Черновил mm -hmm. тогда твердо верил, что Советский Союз непременно распадется, и Украина непременно станет независимым государством. И он тогда в своем письме, я хорошо помню, он говорил, вот у вас в ваших всех заявлениях, там основная тема – возвратить крымско-татарский народ на родину и восстановить статус-кво, который было до депортации. А статус-кво до депортации было… Мы были в составе Российской Федерации. Это же Крым только в 1954 году передали Украине. И он говорил, что Крымским татарам будет значительно комфортнее в независимом украинском государстве. Ну, я хорошо помню, еще в шутку ему сказал, что вообще-то у нас планы довольно-таки далеко идущие. И я чувствую, что придется посидеть в тюрьмах независимой Украины тоже. Но он тогда ну, со смехом говорил, что такого не будет, у нас демократическая страна будет по такому душе. Но э, я должен только сказать, что уже когда приближалась э, вот этот распад Советского Союза, она, она чувствовалась, тогда уже крымско-татарскому национальном движении не было того, чтобы восстановить Крымское СССР в составе Российской Федерации. Мы говорили о том, что э, границы государств, которые... Э, будут после распада, они должны соответствовать тем границам, которых существует существуют нынешние советские социалистические республики. И поэтому крымские татары не ставят вопрос об отделении Крыма от Украины и присоединении к России. Такое у нас это уже четко было. Я бы сказал, что понимание крымского татарского фактора по большому счету пришло в Украину к сожалению, уже после оккупации Крыма. Потому что когда в условиях массового предательства, трусости, только крымско-татарский меджлис, высший представительный орган, четко заявляет, что не признают оккупацию и считают Крым территорией Украины и требует вывода иностранных войск со своей территории, а затем подвергается самым массированным репрессиям, то, конечно, тут уже и в украинском обществе, и в коридорах власти Украины уже прошло понимание. И поэтому многие законы, постановления, которых, принятие которых мы добивались от Украины, стали возможными уже только после 2014 года. Мен езде ес эменемке, крым не олса, işgalden kurtarılacak. Çünkü eğer böyle işgalden kurtarılmayacak olsa işgal altında ne Kırım Tatarları için ne orada yaşayan başka milletler için hiçbir gelecek yok. Onun için bizim bütün kuvvetimiz, bütün hareketlerimiz Kırım'da işgalden kurtarmak için. Sağ olsun Ukrayna milleti bu bizim isteklerimizi yüzde yüz şimdi destekli, gerekli kanunlar kabul edildi ve sonunda demek istiyorum ki Саусын Украина халка, шан шерифлер Украина милетіна Ве Крым тадар милі арикетіна шан шерифлер